Кашель, насморк, серьезный вопрос. Это когда бьет давление в нос. Это когда человек не в себе, скачет простуда на толстой губе. Кашель и насморк, серьезный синдром. Это как снегом закрытый аэродром. Это когда 10 баллов волна. Это удар всею силой слона. Кашель и насморк ученого ждут. Это как лес крупным пламенем жгут. Это когда горы скачут с огнем, землетрясения с солнечным днем. Кашель и насморк, серьезный вопрос. Это когда бьет давление в нос. Это когда человек не в себе, скачет простуда на толстой губе. Спасибо.